Много свободного времени, есть лишние деньги. На сегодняшний день это тоже немаловажно. Начать гораздо проще, а мне кажется, бросить это очень сложно. В лет 8, наверное. Дать это так. А что? Бросить... Ну, уже просто невозможно бросить. Я уже привык. Я думаю, курить не нужно. Сам курил несколько лет, бросил, абсолютно спокойно без этого живу. Сложно было принять решение о том, что нужно бросить. Когда выникает утиная зависимость, разъяснивать что-то уже не имеет смысла, потому что это хвороба. Ее можно успешно лечить, но лучше вчасно попередити Не секрет, что огромное количество людей, как и молодых в нашей стране, являются активными курильщиками. Где-то одна пятая, одна пятая подростков до 16 лет активно, в принципе, курят. Донести, в том числе, до молодых людей и до людей, которые уже давно курят саму проблему в таком ракурсе, что они, в принципе, делают что-то, может быть, не так. Огромным препятствием для этого является уже формирование у как молодых людей, так и взрослого поколения активных курильщиков, физической и психологической зависимости. Велику роль в сбильшении вживания табачных вырубий играет нестабильная ситуация в стране. В наше время огромного стресса, огромного эмоционального и психологического давления на молодежь, на людей, которые, в принципе, чувствуют в наше время огромную неуверенность, огромную информационную перегруженность, огромный стресс по поводу неопределенности их будущего, и, к сожалению, легкий путь снятия стресса употребления такого психоактивного вещества, которое, в принципе, потенцируется и позиционируется как, ну, ничего серьезного, это же не наркотик, позволит им... Кактикої то мірі досягти психологічного комфорту, представляється для них дуже соблазнительним. Курити чи ні особистий вибір кожного, але цей вибір має не впливати на здоров'я інших людей. Бажано пам'ятати про той приклад, який ми демонструємо дітям.